И я буду брать некоторые вещи, где можно взять прикольные вещи. Да. И коробочки там всякие красивые. Вот. Заходим. Сначала мы заходим на почту. Кстати, там вышло обновление крутое, мне очень нравится. Вот. Во-первых, тут можно взять вот такую вот штучку. Если у вас есть магазин, то вы можете взять весы и все вот эти вот билетики. Вот эти вот. Потом вы можете, и у вас в подарках могут попасться вот такие вот штучки. Еще если вы играете, снимаете магазины, то можно взять вот такую вот, вот эти вот штучки. Еще можно взять вот эти вот цветочки, потому что они очень красивые, я думаю. Если вы снимаете про школу, повседневную жизнь, то вы можете тут взять карандаш, вот эту ручку. Если вы снимаете такие фильмы, где должны использоваться письма, вы можете использовать вот это. Ну, в принципе, тут тоже можно найти письма. Потом можно взять вот такую вот статуэтку. Наверное, уже все ее взяли. Если вы снимаете, что-то там, должно быть использоваться такое вот, то можете тут использовать. Вот. Надеюсь, помогла. И тут еще может быть крампот. Вот это вот секрет, кажется, что тут туалет. Вот. Мне нравится вот эта штучка и вот эта штучка. Кстати, эту тоже можно взять. Еще нужны все, конечно же, билеты и вот эти вот штучки. Еще вот цветочки, что мне они нравятся. Я просто их возьму по приколу. Еще есть такая вот лейка. Мне она очень нравится. Извиняюсь за лишние звуки. Вот. Так. Кстати, есть тут прикольный. Я возьму сейчас. Так, вот. Еще есть, если вы видели, то есть такая прикольная шапочка. Она мне очень нравится. Вот. Вот. Так. Че, Богдан, интересный мультик? Какого фига у тебя телефон? А? Какого фига у тебя телефон, я не понял. И че? Че ты его в руках держишь? Смысл в жизни свой? А? Я не понял. Если яйца готовь, будешь кушать, не готовь. Вот. Так. Так, вот. Влезет. Так, еще. Я люблю такие маленькие коробочки, поэтому сейчас найду еще какие-нибудь. Вот, кстати, тут есть такая штучка, она очень прикольная. Кто хочет, берите, прикольно. Мне нравится, но я не хочу брать. Вот еще такой плакатик есть. Интересно, что это? Вот это либо маска, либо не знаю, что это. Кстати, трубка еще есть. Вот. Вот. И вот эту бумажечку с ручечкой. Так, вот. У нас уже есть дома свинка, поэтому мы не можем брать других животных. Угу. Ага, запомнили.
И вот, все запомнилось. Вот. Кто хочет, можете использовать эту локацию как домик. Мне это очень кошечка нравится, но мы не можем ее взять. Мне очень жалко. Вот. Вот. Сейчас мы еще зайдем в парикмахерскую, потому что мне там очень понравилась одна причесочка. Поменяем ей волосы, потому что мне очень нравится. Вот. Так. Заходим. Где вот? Класс. Мы зашли. Можно тут взять вот такие вот журнальчики. Так, вот еще такой вот цветочек. Вот эти вот аксессуары. Сейчас я буду искать. Вот для прическу. Вот эту я прическу и искала. Ура! Сейчас мы берем папе дадим. Прическа номер 18. И тут. На город опускается ночь, и отважная команда героев бросает вызов гадким негодяям, чьи злодеяния Ура! У меня наконец-то такая прическа. Где она? Я засратилась. Спасибо большое. Мне всегда было интересно, какая у него прическа, потому что сейчас мы выберем такую вот прикольную причесочку, как у него, например. Ой, ну ладно. Что это за лицо прикольное такое? Ладно, пусть такой будет. Ладно, все, ой, уходим, все. Теперь мы заходим домой, наконец-таки. Не знаю, что тут происходило. Поэтому сейчас мы все эти коробки убираем куда-то, не знаю. Эмили тут пособирала. Меня зовут Мария, если кто не забыл. Меня зовут Александр. Вроде. Ладно. Так, вот тут такие вот коньячок. И вот такой. Ой, это еще мой любимый костюмчик вот такой вот. Так. Ой, я не могу. О, господи. Я не знаю, это куда деть, поэтому... я знаю, куда это дену. Ну, сюда. Прикольно. Для декора поставлю. Ставься. Что не ставится? О, все, поставилось. Такая у меня кухня красивая. И вот тут свинка. Вот. И она тут спит. А она сверху спит. Это же бесплатно, типа она тут падает. Ну, поэтому, если у вас специальное приложение вот такое вот, то тогда ваши пальцы не видно. Если у вас есть iPad, то вы можете играть пальцем. А если у вас такое приложение, то вот так вот делаете, она реально как-то поднимается. Вот. Это, надеюсь, вам вот так вот помогла. Вот так вот. И вот так вот, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, и потом спать. Вот. Тут я сделаю ей подарочек. Все, спать. Не, ну сначала надо переодеться сначала же. Так. Может, есть другой вариант? Вот. Так, ну все. Так, надо осталось сделать домашку и все. У тебя отлично получается. Так, Спасибо. сейчас. Ого, отличное движение. Типа прошло 1 час. Прошел 1 час. Вращение, падение и снова вращение. Кто-нибудь хочет попробовать? Фух, наконец-то сделала. Готовы? Ну а теперь можно и делать все, что захочу. Вы знали, что если нажать на эмодзи, потом нажать на человечка, то этот смайлик будет использоваться.
На обычную, вот, чтобы вернуть лицо, это тоже работает. Зеркало сейчас. Если только промахнуться, то он не будет работать больше. Вот. Так, надо покормить чем-нибудь моего любимого свинтуса. Так, ладно. Тут лежит мячик, потому что я не могла его вот так вот куда-нибудь, поэтому я взяла маленькую булочку, вот так вот сделала. Вот. Так, Типа, пошли. Построились Задержанные. А ну, смирно. Да. проснулись родители. Так, все тихо, надо идти, очень тихо. Была туалетная собака, и за это ты наказываешься лишением свободы на 4 часа. Доча, ты чё, не спишь? Папа сейчас 11:30. Как сейчас как-то не так. Я только хотела лечь, папа. Я только хотела лечь. Извините, неправильно это сказала. А ты мне помешал. Ты будешь на отца еще кричать? Прости, папочку. Ладно. Ула. Не ула, а ура. Ладно, потом в магазин схожу. Отлично. Ладно, я сейчас. Ну потом можно я пойду погуляю? Хорошо, я маме скажу. А он пошел спать. Вот. Блин, надо же его покормить. Ладно, пока что я ему буду воды дам. Ай, ладно, пойду сначала его скупаю. Так. Короче так. Вот вам средства, чтобы выбраться. Одному ножницы, а второму зубочистку. О, так, одному зубочистку, второму ножницы. Пожалуйста. Тихонько там сидите. Не мешайте. Так, все, ладно, хватит. Ой, бай, так и знала. А с этими ножницами им только волосы в носу лезут. Так, ну все, ты чистенький. И я рада. Так, сейчас я тебя положу спать, а ты иди. Эту... Типа он бесится. Ой. Он бесится и сразу ложится спать. Так-то лучше. Так, потом пойду погуляю с парнем. Так, забыла выключить. Возьму Ой. Так. Так, часы не могу как-то. Ладно. Ладно, типа она уже помылась. Фух, все, я помылась, осталось только... Так, фух, я помылась, все, осталось только переодеться, сходить в магазин, ага, все. Так, переодеваюсь.
Так, ну вообще красотка, там, если вы не видели, если вы там не видели, там есть зеркало, типа она все видит. Какая же я красивая все-таки. Так, надо было другую одежду брать, ну ладно. Вот. Ура, наконец-то. Осталось только что-нибудь взять. Так. Осталось надо... Блин, забыла подписать договор, что я буду учиться хорошо. Так. Ну, это просто типа игрушка там. Вот. Вот. Мне кажется, я нормально выгляжу. Пошла в магазин. Колбасы какой-то, мороженого и киндер. Давай, это на гостей там. Бегом. Где там тот пошлюбки? О, зафузился. О, привет. Где моя симка? Кушать хотим! Кушать давай! Она идет в магазин, но она едет на такси сейчас. Да. Вот. Ой, бай. Едем в магазин. И поехала она в магазин. Да. Вот ваша еда. Вот. Но как вы достанете, это уже ваши проблемы. Вот вам инструмент. Так, все. Доставайте. Так, ну я вроде пришла. Здравствуйте, привет, малыш. Так, мне нужен телефон и ноутбук. Нужен ноут. Мне очень нравится он. Так, ну сначала надо его оставить здесь. Ну, типа, ну, никто не украдет, потому что... Ну, ладно. Так. Здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте. Так, надо деньги мне бы взять. Да-да. Сидите там. Так. Ну ладно, хоть колбаса есть. Пойдем, готовы? Нет, еще. Но давай под сыром поедем. Не-не-не. Я приготовлю. Сос не добавлю. Сыр добавлю. Так, ну 100 тысяч токенов норм. Я мороженое. Так. Ого, 100 тысяч токенов. Куда это есть столько? О, еще нашла, ничего страшного. 100 тысяч один токен. Вообще фигня какая-то. Так. Мне надо взять вот курочку, ананасик, капусточку, мешок картошки. Вы еще не испачкались. Так, сейчас. Только там как устроил. Так, что вы Так. там придумали? Эй, пошлюпки, сержант! Так, сок надо взять. Надо этих заключенных Шоколад. испачкать. Да, бегом, приступай. Так, ладно. Какая-то странная жизнь. Еще надо взять один журнальчик мне. А то выполняем все, исполнительно. И вареницу. Ой, мне еще надо чипсы же взять. На меня люди смотрят, как будто бы я миллион взяла. Так, пиццу надо взять. Ой, уже не лезет. Есть у нас 4 миски. Желтая, оранжевая, розовая, фиолетовая и салатовая. Тут у нас грязь. Значит, гороховый суп. Так, Тика новогодняя. Приправа. ага, вот И так. вот такая маска для лица. Говорят, прыщи бывает. Значит так, в мене есть шарики. Они цветные. Кто какой цвет выберет, тот тем и делает у нас. Вот так, как рэпы. Понятно? 100 тысяч 5 токенов. Вы че, такой мало, так мало. Так, Итак, заключенные, пошлюпки наслышали. помидорчик. Ага. Помидорчик мы уже взяли, поэтому надо апельсинчик взять. Вот, чуть-чуть. Так, еще что нам надо взять? Конечно же, сыр. Ну, не сыр, конечно. Яички. И мастика для
Так. Ну, мне кажется, не надо. Масочка у меня есть. Дай сюда. Вот это я влез. Так. Мне твою кожу. Рыбка, рыба. Все, хватит, мне кажется. Держите. Туалет можно? А мне? Ой, рэпы. Ну Идите так. уже. Свободно. Капец, что же я такое натворила? Кто опоздал? А мы стихов Возвращаемся домой. Так, все, я вернулась. Надо разложить продукты. Так, Я сейчас вам потеряю. Давай, ссылки сюда. Варенье. Журнальчик. Нам бы хоть какие-то развлечения. Скучно. Ах, вам скучно? На моем супертелефоне. iPhone 12 Super Max Pro. Есть такая. Так. Сейчас я вам прочитаю. Сейчас прочитаю. Ага, типа она все уже будет раскладывать. Фух, наконец-то все разложила. Что там родители ругаются? Они в первый раз такие злые. Я их в первый раз так вижу. Что с ними происходит? Видишь, земля будет в порядке. Черт, прямо в моей комнате. Уже ничего не поделаешь. Придется идти. Надо проскочить. Все, больше ты мне не муж. Что? Как? Не могу так поступить. Так вот что. Сразу вот так заговорила. Уйди от меня. Еще одна победа учеников Супер Hero High. С вами была Лоис Лейн. Оставайтесь с нами. Ах ты ж, ты не профигела. Что вы здесь делаете? М, Продолжай снимать, Джессика. Похоже, к нам прилетел Синестра, директор Академии Поругар и лидер Желтых Фонарей. О, надеюсь, моя сестра Блэкфайр тоже прилетела. Капец. Что же делать? Родители поругались. Где с парнем? Кстати, а где мой телефон с ноутбуком? Черт, я его опять забыла в магазине. Мне бы еще на него бы хватило. Ладно, мам. Приглашу парня сюда, все равно родители спят. Вот. Алло, приходите ко мне. Хорошо, приходи. Степану позвонила. Прошу. Так, я пришел. Так, в кухню, только удобненько. Потом я... Так, ладно. Так, сейчас он типа еще цвет захотел еще взять. Надеюсь, ей понравится. Ладно, надо дарить. Фух. Так же сложно. Жизнь бумеранг. Ну где же он? Ой, господи. Эй, я тут. Ты что-то мне... Ты что меня пугаешь, блин? Это тебе. Вазочка. Вазочка. Ты чего это? Ничего. Я попробую найти эту запись. Так, сейчас включу нормальную передачу. Бегай за камерой. Так, ложимся. У тебя все в порядке? Так, Искала камеру. я их, наверное, родителям подарю. Сейчас папу пойду. Папа. Синестра. Нет, он считает меня угрозой, что играет недавно. Здравствуйте. Здравствуй.
Папа, на подари Тамаре, помиритесь с ней. Спасибо, дочь. Наконец-то. Дорогая, это тебе. Я не в твоей команде сидит. Спасибо. Дочь, дай вазу, пожалуйста. Хорошо. Так. Мгм. Но оно не в себе. Оно должно было найти языка, чтобы заменить Ладно, давайте спать уже. Это же здорово. Теперь ты должен Опять спать. Ура. поможет тебе создать Ой, блин, мне же на работу. использовать это, чтобы Блин, мне же на работу еще надо. Так что бы же мне одеть? Я как босс одену что мне... что мне понравится. Я пойду на работу, я пойду на работу. Я пойду на работу. Он пошел на работу, я пошел на работу. Я пошел на работу. Он пошел на работу. Блин, ну это же тоже же на работу. Так, надо мне бы одеть вот это вот, потому что это я давно костюм давно не одевала. И то на улице уже зима, мой. Месяц зима. На месяц январь, это вообще. До свидания. Пока, дочь. Я посмотрю. Ой, что-то... Давай я поставлю пуфики нам. Давай. Ребята, я скоро поменяю комнату, нам будет удобно снимать. Ура! Вот. Так. Какая же прикольная передача. Прошел. Так, блин, уже вечер. Иди домой. Меня мама потом ругать будет, что я с друзьями доигрываю. Это сижу долго. Считаю твой парень, ну ладно, пока. Муа. Пока. Я пошел домой, я пошел домой. Тьфу ты, заразили меня. Так, надо вот эти пуфики двигать. И они очень тяжелые. Так, что же делать? Наконец-то, осталось вот это только убрать. Давай. О, все, надо все убрала, осталось только переодеться в пижаму и поиграть что-нибудь или посмотреть другую передачу. Ладно, поиграю и приготовлю родителям покушать, наверное. Нет, пойду приготовлю родителям покушать. Пирог. Так, и... ладно, тоже сойдет. Так, маме я приготовлю. Она очень любит что-то с фруктом. Поэтому приготовлю бургер. Ну или кто выберет что-то. Ладно, пойду уже ложиться спать. Уже как бы уже много уже времени прошло. Кстати, где мои часы? А, вот же они там. Так. Уга, уже сколько времени, капец просто. Буду ложиться уже спать. Так, печать обязательно, уже ложусь спать. Ага. Меня всегда родители так проверяют, спала я уже в это время или нет. Выключу свет. Ну, типа на везде свет выключу, потому что мне это долго делать будет. Фу, как же мы устали. Хорошо, что у нас дочь очень заботливая и всегда приготовит нам покушать. И не говори. Ладно, пошли уже ложиться спать. Дочь, потому что уже спит.
Так. А ты забыл про наши? Что если вдруг она не спала? А, она спала, пошли. Так, переоденемся. Это твоя пижамочка, это моя пижамочка. Всем пока, ждите вторую часть.